Всем привет! Сегодня хочу с вами поделиться, как я убрал неисправность, то есть скрип, шелест цепи. Искал ее очень долго, но нашел решение. Если у вас неприятный стук, шелест, у меня был изначально немножко стук, я подтянул ключом каретку и все изменилось. Стук пропал, но скрип, шелест, я никак не мог прийти, что это. Думал, это цепь, но как ее проверить? Итак, чтобы проверить, что это действительно цепь, вам нужно просто-напросто перекрутить педаль. И когда вы нажимаете на натяжение, вот, когда вы крутите, то есть даете нагрузку, у вас не должно быть никакого скрипа. И еще один вариант проверить цепь, скрипит или нет. То есть взять кусочек бумаги и поднять ее вверх таким движением. Если она скрипит, то это именно проблема в цепи. Очень сложно было найти причину. То есть я перебирал кассету, смотрел каретку, звук неоднозначный, то есть, но нашел решение. Если у вас то же самое, вы тоже можете прийти к этому выводу. И после того, как я смазал цепь, то есть банально, думал уже ее менять, может она растянулась или еще что-нибудь. Банально смазал цепь. Смазать можете маслом или любыми другими средствами. Благо в наше время их очень полно, этих смазок. То есть выбирайте уже сами. И этот скрип просто исчез. Велосипед стал ехать тихо, все у меня получилось. То есть проблема ушла и вопросов больше нет. Я надеюсь, вам это видео поможет. Спасибо большое за внимание. До новых встреч, скоро увидимся.